В данный момент на посту ГАИ Песочин остановлен автомобиль, который двигался с луганскими номерами. На, в плане проверки автомобиля и провоза в автомобиле запрещенных предметов на посту произошел инцидент. Водитель автомобиля пытался что-то достать из кармана, на что сотрудники милиции быстро отреагировали, чем блокировали его движение. Впоследствии выяснилось, что данный водитель является корреспондентом. Вместе с ним двигался гражданин, корреспондент, гражданин Польской Республики, который не пострадал в инциденты. На сию минуту Вызвана и прибыла на пост ГАИ следственная оперативная группа, которая занимается разбирательством. Все участники инцидента будут о свидетельности, и будет произведена полная проверка по данному инциденту. После окончания проверки все будет предоставлено прессе для ознакомления. Уже вызваны медики и в сию минуту следственная оперативная группа просматривает видео с камер наблюдения, которые установлены на блокпосту.